Какая же это все-таки красивая клавиатура, к тому же еще и беспроводная, с классными переключателями, стабилизаторами, кейкапами и, конечно же, хот-свапом. В общем, похоже, это лучшая 75% беспроводная механическая клавиатура. Привет, я Арсений, ты на канале Игроман, ну а это новинка от Акко. Акко PC75B+. Поехали! И это тот самый случай, когда при распаковке я сформировал ложные впечатления о клавиатуре. Ведь если вы смотрели выпуск самой толерантной рубрики «Лучшие геймерские бюджетные товары», сокращенно ЛГБТ, то вы наверняка помните мои первые впечатления. Клавиатура действительно интересная, но вот от Акко я, если честно, ожидал большего. Да, во время распаковки у меня создалось такое ощущение, что клавиатуре будто бы чего-то не хватает, в частности беспроводного соединения, уникальной RGB подсветки и ряда других фишек. И как оказалось, при распаковке я попросту не нашел донгл на 2,4 ГГц, а ползунок переключения режимов я принял за ползунок переключения раскладки. И вот уже сейчас, после полноценного теста устройства и детального изучения всех характеристик, я могу смело сказать, что девайс крутой. Более того, это лучшая 75% механическая клавиатура в бюджете до 130 баксов, и Акко PC75B+ можно смело брать. И знаете, давайте я просто перечислю все преимущества этой клавиатуры, а далее по порядку расскажу про каждое из них. Итак, за $120 вы получаете клавиатуру с шикарной комплектацией, беспроводным подключением, емким аккумулятором, смазанными стабилизаторами, классными переключателями, качественными кейкапами, шумкой между платой и плейтом, силиконовой шумоизоляцией дна, с яркой RGB подсветкой, с Underglow подсветкой, полупрозрачным корпусом, поликарбонатным гибким плейтом, хот-свап сокетами и софтом. Но давайте обо всем по порядку. Начнем, пожалуй, с цены и расцветок, ведь тут все очень странно. Так как клавиатура действительно классная, спрос на PC75B даже без нашего обзора высокий, поэтому часть клавиатур попросту раскупили, а на часть клавиатур цену и вовсе подняли. Смотрите, на момент заказа этой клавиатуры в мае ценник на нашу черную расцветку был около $110. Сейчас же на момент записи этого видео черной расцветки и вовсе на Али нет, ни у одного продавца. Но есть белая расцветка, которая тоже выглядит круто. По цене от $119, если выбирать клавиатуру на фирменных свитчах Акко, но у продавца в наличии только клавиатуры на TTC Ace по цене в $150. У Акко PC75B существует также лимитированная расцветка год Тигра, у которой помимо другого дизайна и кейкапов JDA профиля еще и смазанные с завода переключатели. И вот эта лимитированная расцветка в мае и начале июня стоила ровно столько же, сколько и обычная версия, то есть около 120-150 баксов. А сейчас цена взлетела почти в 2 раза, и за лимитку просят от 218 и до 272 вечно зеленых. В общем, с наличием и ценообразованием PC75B происходят какие-то странные изменения, но для вашего удобства в описании я разместил ссылки на абсолютно все расцветки и все версии этой клавиатуры. И мой вам совет: если у вас таки получится урвать Акко PC75B+ за $120, смело берите, клавиатура того стоит. Это лучший вариант. За 150 баксов тоже хороший вариант, особенно при текущем курсе. А вот лимитка за $270 имхо дороговато. За те же 150 баксов со смазанными свитчами был бы must have. В общем, цены нужно регулярно мониторить. Все ссылки есть внизу. Ну и отвечу первый и последний раз на претензию в мой адрес. Почему у нас столько видео в названии имеют словосочетание «лучшая клавиатура»? И какая же действительно лучшая? Неужели мне китайцы платят, чтобы я так называл видео? Отвечаю. Лучших клавиатур может быть очень много, так как существуют разные сегменты клавиатур. Например, есть лучшая бюджетная клавиатура в России, есть лучшая бюджетная клавиатура с AliExpress, есть лучшая 65% клавиатура, а есть лучшая 75% клавиатура в бюджете до $120. Это как раз таки Акко PC75B+. К тому же звание лучшей клавиатуры переходящее, ведь с каждым обзором я открываю для себя и для вас все новые девайсы. Надеюсь, объяснил понятно. Помимо необычной цены, у клавиатуры еще и необычное строение. Но казалось бы, что можно придумать в механической клавиатуре за $120? Тут либо tray mount, ну либо в лучшем случае какой-нибудь gasket mount. Но Акко придумали, видимо, свое строение, поскольку здесь необычный комбинированный вариант. От tray маунта тут лишь один винт, расположенный чуть выше центра корпуса. Он прикрепляет плату и плейт к нижней части. При этом в правом нижнем и левом нижнем углу ботом кейса расположены маленькие белые силиконовые демпферы, которые поглощают часть удара при взаимодействии с клавиатурой. Это уже особенность gasket маунта. Но демпферы расположены лишь в двух углах, а основное соединение всех деталей происходит за счет двух частей пластикового корпуса, в то время как плейт закрепляет
закреплен апперкейсом. Это характерно топ-маунту. Кстати, сами Акко заявляют топ-маунт, но по сути это новый комбинированный тип. Получается, что Акко PC75B+ совместила в себе сразу 3 типа крепления, тем самым создав новый. И спойлер, звучит эта клавиатура шикарно. Если уж мы углубились во внутренности, то не могу не рассказать вам про поликарбонатный плейт. Еще одна интересная особенность этой клавиатуры — это вот такой вот пластиковый плейт, который за счет своей гибкости помогает смягчить удар кейкапа и, собственно, свитча при нажатии, за счет чего звук становится значительно тише. В общем, респект ребятам из Акко. Да, у Akko PC75B плейт сделан из пластика, благодаря чему опять же амортизируется часть удара. Объясню проще. Плейт из пластика более гибкий по сравнению с алюминием или той же латунью, и благодаря этому свойству звук при печати становится тише, и получается необычный звуковой окрас. А теперь присядьте, ведь между платой и плейтом расположено 2 вида шумоизоляции. Первый очень тонкий силиконовый белый слой, а уже над ним 5-мм пеноматериал, который и поглощает большую часть звука и амортизирует удар. И вот такую реализацию шумки в 2 слоя я вижу впервые. Инженеры Акко, заочно жму вам руку. Молодцы. А шумоизоляция корпуса, вы вообще видели этот кусок силикона? Ребят, зацените толщину шумоизоляции силиконового корпуса у Akko PC75B+. При этом в эту шумку поместился даже аккумулятор. И более того, эта шумоизоляция также выступает в роли светорассеивателя вот этих вот маленьких светодиодов, которые как раз таки и обеспечивают ту самую Underglow подсветку, так как корпус у клавиатуры у нас полупрозрачный. Шумоизоляция корпуса на одном уровне с линейкой CMK от FL Sports, что, конечно же, не может не радовать. И так как силикон и корпус полупрозрачные, у клавиатуры имеется Underglow подсветка. Не сказал бы, что подсветка получилась очень яркой, но в темноте клавиатура выглядит шикарно. Настраивается нижняя подсветка, кстати, отдельно от верхней, основной, да и при желании ее можно полностью выключить. Казалось бы, я вам рассказал только лишь про строение клавиатуры и частично про ее начинку, но создалось уже такое впечатление, что эта клавиатура ну просто идеальная. Ну и как полагается идеальной клавиатуре, конечно же, у нее есть Hot Swap. Да-да, причем вендор Hot Swap сокетов не какой-то там китайский ноунейм, а зарекомендовавший себя TTC, и плата поддерживает как 3-пин, так и 5-пин свитчи. Но из-за тонкого слоя белой силиконовой шумки создается впечатление, что плата поддерживает только 3-пин свитчи. На самом деле плата поддерживает как 3-пин, так и 5-пин свитчи, а белую тонкую силиконовую прокладку можно без проблем проткнуть. В общем, все по фэншую. Аккумулятор, кстати, тоже неплохой и довольно емкий, 3000 мАч, которого, по идее, должно хватать на 4-6 дней использования клавиатуры по беспроводному подключению. Опять же, все зависит как от вашего ежедневного времени эксплуатации клавиатуры, так и от яркости подсветки. Но в целом неплохой показатель. И как-то мы углубились в начинку, а про комплектацию совсем забыли. Хотя комплект поставки тоже заслуживает вашего внимания. Помимо клавиатуры в коробке лежит инструкция по эксплуатации, фирменный фиолетовый проволочный пуллер для кейкапов, прозрачный защитный кофр от пыли, USB-C кабель для проводного подключения и зарядки клавиатуры, донгл для подключения клавиатуры по радиоканалу и набор из дополнительных белых кейкапов, часть из которых мы сразу же установили на клавиатуру. Акко, как всегда, радует отличной комплектацией. Ну а теперь про переключатели. Я заказал клавиатуру на фирменных переключателях Akko CS Lavender Purple. Это тактильные свитчи силы нажатия 36 граммов с ходом до срабатывания 1,9 мм, а до упора полноценные 4 мм. Ну и звучат свитчи прикольно. Тактильность свитчей отменная. Если сравнивать с теми же Cherry Brown, то отсечка у Lavender Purple в разы четче. То есть сразу же понятно, когда сработал свитч, а когда нет. Да и сам звук переключателя мне понравился. Тем не менее, я не фанат тактилек, и если бы брал клавиатуру себе, то взял бы скорее всего на фирменных CS Pink. Звона пружины ни у одних Akko CS нет. Это же можно сказать и про эффект песка. Тут он тоже отсутствует. Воблинг или по православному шатание стема минимальное. И единственное, чего вам может не хватать, так это заводской смазки. Но ребята из Akko объясняют это тем, что заводская смазка не самая лучшая, и чтобы получить идеальный вариант, нужно смазать переключатели самостоятельно. В общем, в стоке смазки нет, но смазать можно. И даже без смазки все свитчи Akko CS очень плавные. Заявленный ресурс 60 миллионов. Кстати, вот вам капельку эксклюзивного контента из телеги. Это смазанная в стоке и лимитированная Akko PC75B+ год тигра. За видео спасибо нашему подписчику Mojo Free.
Кстати, если ты еще не подписан на наш телеграм-канал, бегом туда. Только в телеге мы публикуем эксклюзивные флеш-скидки на товары, а также делимся анонсами грядущих обзоров. Ну и по секрету, совсем скоро в телеграм-канале и в группе ВК мы запустим 2 конкурса. Обе ссылки также оставил внизу. Из особенностей платы, помимо 5-пинового хот-свапа, могу отметить северное расположение светодиода, что для меня минусом, конечно же, не является. Стабилизаторы тоже шикарны. Это фирменные фиолетовые Plate Mount стабы с обильной смазкой из коробки. Звучат хорошо. И единственное, к чему опять же можно придраться, это цоканье пробела. Мне реализация стабилизаторов понравилась, ну а вы можете оценить качество и стабов, и свитчей, и в целом звук клавиатуры в самом конце видео. Для вас мы записали шикарный саунд-тест. Кейкапы у PC75B, как и у любой другой механической клавиатуры Акко, отменного качества, ведь это PBT Doubleshot кепки фирменного ASA профиля, который есть только у клавиатур Акко. Ну и самое приятное, что отдельно этот сет кейкапов обойдется вам в $60, а тут они уже есть в комплекте. Несмотря на полибутилен терефталат, зернистость у покрытия небольшая. Тактильно кепки довольно приятные, а сам профиль отлично вписывается в общий дизайн клавиатуры. Единственное, что кириллицы в стоке у колпачков нет, при этом латиница нанесена по центру. Толщина стенки составляет внушительные 1,5 мм, да и явных заусенцев у сета я не обнаружил. В общем-то, недаром многие пользователи покупают кейкапы от Акко отдельно. Качество у них хорошее, опять же, учитывая цену. И не могу не отметить те самые минусы, которые я увидел при распаковке. Так получилось, что эти 2 минуса единственные во всей клавиатуре, и один из них я таки смог пофиксить. Первый минус — это скрипящий uppercase. Увы, но с этим придется смириться. Ведь скрипит он не сколько из-за тонкого пластика, сколько из-за необычного строения и плейта из поликарбоната. То есть у клавиатуры технически нет жесткой основы, что и было изначально задумано. Соответственно, подвижность конструкции и сопутствующие звуки — это конструктивная особенность. Ну а второй минус — это притертый роллер. При распаковке я попытался его покрутить и тут же услышал звук трения. Видимо, на заводе его очень сильно утопили, и для того, чтобы пофиксить это, мне пришлось всего лишь его снять и аккуратно надеть обратно. Проблема решена. Кстати, сам роллер может регулировать как звук, так и яркость подсветки. Переключение между режимами осуществляется при помощи нажатия на данный элемент. Снизу клавиатуры все идеально. Прорезиненные ножки плюс выдвижные двухуровневые с прорезиненными накладками, а также переключатель режимов. Порт для зарядки и подключения находится на дальней от пользователя грани. Программное обеспечение у клавиатуры есть, и называется оно Akko Cloud Driver. В программе можно переназначить клавиши, записать макросы и настроить подсветку, а сверху окошка отображается оставшийся заряд батареи. Из минусов нельзя переназначить роллер, да и VIAS-QMK девайс не поддерживает. Выглядит топорно, но из плюсов это настройка по беспроводному подключению, а не проводному, как у всех других беспроводных клавиатур, а также функционал. Все необходимое имеется. Если говорить про форм-фактор, то 75% клавиатура мне понравилась. Есть и стрелочки, и ряд F клавиш, ну и конечно же есть функциональный роллер. По факту это та же TKL клавиатура, только компактнее и стильнее, да и индикаторы у клавиатуры присутствуют. Ну и наверняка многие задаются вопросом, а что же взять, Akko PC75B Plus или NJ80 с латунным плейтом? Скажу так, обе клавиатуры хороши по-своему и обе достойны внимания и покупки. Но все же Akko по входным характеристикам выглядит немного интереснее, да и стоит чуть дешевле. У нее и шумоизоляция лучше, и Underglow подсветка есть, да и кейкапы будут чуточку приятнее. Но еще раз повторю, что NJ80 все еще топ. Брать оба варианта можно смело. Ну а что по Akko? В целом, Akko можно только лишь поздравить, ведь они сделали действительно лучшую 75% беспроводную механическую клавиатуру в бюджете до $120. Ну и конечно же, если ты владеешь этой клавиатурой, а еще лучше, если ты владеешь лимитированной версией God Tigre, то обязательно напиши свой user experience в комментариях и помоги другим пользователям. Ну а если ты не владеешь этой клавиатурой, но хочешь ее купить, напиши в комментариях, понравилась ли она тебе. Но меня по-прежнему зовут Арсений, ты был на канале Игроман, покупай правильные и проверенные игровые девайсы, и увидимся уже совсем скоро в следующем видео. Пока!